Со стороны всегда виднее, так может быть, действительно свежие, так сказать, уши и головы, и души, сердца профессионала, может быть, что-то тут услышат. Но я, в принципе, могу только отдаленно констатировать, отдаленно некоторое совпадение просто каких-то моделей, вот, каких-то структур, но не более по музыке, просто, так сказать ничего общего. Начиная с того, что там мажор, там минор. Это уже, извините меня, все-таки не фунт изюма. А второе, это, кстати, что там, в общем-то, какое-то просто недоразумение, которое не надо было и сочинять. А во втором варианте это сами понимаете что. Так вот, к чему я вот это все веду. Я, понимаете, не думаю, чтобы Шопен хуже, так сказать, нас разбирался, так сказать, что ближе. И что дальше, кстати, к оригиналу? И где скажут, что это плагиат, а где не скажут? Я думаю, что это, кстати, он как-то, особенно что касалось его музыки, ну, думаю, разбирался не хуже нас всех вместе.